То, что может спеть Корсун в этом проекте, не каждый может спеть. Я тебе помогу. Я верю. зрители не совсем поняли, не совсем как бы приняли то, что я пела. Таких не так много. Они не совсем, может быть, с первого раза понятны. Они не для широкой массы. Много очень негативных отзывов. Пишут, что такая сука, такая стерва. Это обидно, реально обидно. Потому что ну, я не такая, я нормальный человек. Все, хватит женщины вам не хватает душевности сейчас душевности не агрессивный если этого не будет эм, все не будет нужно будет под себе что-то новое открыть найти и правильно это показать мне хочется да, чтобы мой зритель полюбил вот, что как-то принял it was smooth Спасибо огромное. Дякую, Анечка. Дуже красивий виступ. <плодиско> так стильно, просто не вистачає слів. Це був дуже красивий виступ сьогодні. Цети Хочеться почути тебе. Ще раз скажи, будь ласка. Цетислави, хочеться почути тебе. Дійсно був дуже красивий виступ, дуже чуттєвий. Але я буду відвертий. Мене він не дуже вразив, тому що а, ну, в оригіналі тут в цій пісні ну, головне не голос, а головне, ну таке, от чуттєвість, чуттєвість, жіночість через чуттєвість. Ви були жіночою, В ваш як тому як ви виглядаєте? Ви дуже гарно виглядаєте. Ви були Спасіло. ви були жіноче. І чуттєвою в ваших рухах, але я не почув цього в голосі. Ви мені здається, ну старалися співати, старалися війти в образ, і занадто сильно старалася. Тобто, ну все було красиво, але от якось. Мені не захотілося там не знаю там згадати про свої перші е, перший раз, коли я цю пісню, в якому стані я її слухав, а Я і не буду про це говорити вам слух. От мені чомусь не хотілося. <гум> Добре, аби нічого зайвого зараз я не сказав. дякуємо за коментарі. Але мені здається, що хто як не Ані Лорак, більше скаже про чуттєвість? Чи була вона тут? Була чуттєвість, був голос, був новий. Була була емоційність. Якщо чесно, я відчувала, що переді мною артистка вже така. Ну довершена. Вона зріла, вона дуже була емоційна і знала, як повернутися на яку фразу. Вона мене дійсно захопила і заворожила. Я хочу дійсно своєю красою співом. Я хочу привітати тренера Сергія, тому що тому що таки такий діамант. в его команде. Тому я поздравляю с хорошим выступом и желаю тебе победы. Спасибо, Аня. Тамара, очень хочемо услышать еще одну важную, приважливу женскую думку. Я поздравляю. Действительно, очень э, хорошо, необычно э, это все прозвучало. И замечательный номер. А воспоминания я думаю, что мы все подвластны и ностальгии, и это хорошо, что сидит такое жюри, которое еще может чувствовать, вспоминать это вообще память. Это <laughs> все <Я> при памяти. <laughs> Мы тоже а, как бы низ, а, действующие артисты здесь сидят, поэтому очень сложно. А, и хочется сказать и по-доброму, и хочется сказать очень... А, а, дать некий совет, потому что здесь сидят такие выдающиеся артисты рядом со мной. А, и я, я думаю, что а, действительно, вот сегодняшний этот миг уже превратится в воспоминание, потому что ваш голос и а, этот номер уже становится воспоминанием, что очень хорошо. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо вам слова. Сереж, ты был схожий, знаешь. На устное гостя у Ланжбария, который танцует, не хочет и ты, потому что очень хорошая музыка. вот очень выплеснул. На самом деле, я могу сказать, что вот так, честно, вот если серьезно, да, такие номера и такого э, рода голос мы, в принципе, если вот сейчас посмотрите того, что мы слышали до этого, слышим впервые. Вот этот, этот субтон, эта интонация. Я был на концерте Шаде, могу вам сказать, когда он был в Москве, а, к моему большому сожалению, несмотря на то, что я очень люблю эту певицу на полтона все время она то низила, то высила. Но ну, это было, ну, было прям разочарование. Ты ушел? А Аня сегодня, я не ушел, да. Но Аня сегодня интонировала и пела божественно. Просто божественно. Попадая в каждую аккуратно. При этом был номер, при этом ч... я не согласен со потому что не было чувственности в голосе. Ее было столько, что я просто два раза... Что сталося с Сережей? Не будем уточнить, что самое.